Добрый вечер, уважаемые телезрители. А вот письма из Ивановской области. Пишет Ирина Коноплева из Ленинграда, Лидия Федоровна Васинович, Елена Ивановна Королева. Они пишут, что певица Галина Баранова сегодняшняя Варя Панина, что у нее редкий по красоте голос, контральто. Я хочу, чтобы вы сегодня познакомились с этой известной нашей ленинградской певицей Галиной Барановой. В сегодняшней нашей передаче принимают участие гитаристы Геннадий Ефимов, Владимир Жемчужный, пианист Виктор Соколов и певица Галина Баранова. Скажите, пожалуйста, Галя, вот когда вы учились, я знаю, что в консерватории вы учились у Георгия Селезнева, профессора. Он сейчас является солистом Большого театра, преподает в Московской консерватории. В то время, ну вот помимо классики, помимо арий, романсов, вы пели вот старинные русские романсы? Нет, мне не приходилось в то время петь старинные романсы. Ну, а когда вот вы стали делать свои первые шаги на эстраде, как уже эстрадная певица, что вы пели в то время? Я в то время пела советскую классику, песни Дунаевского, песни Соловьева-Седова, Блантера. Пела также русские народные песни. И вы знаете, одно время я даже пробовала петь блюзы. Ну, как-то дальше блюзы только показывала, петь на сцене их приходилось очень мало. Постепенно я пришла к выводу, что действительно мое призвание – это петь старинный русский романс. Ну, а все-таки что заставило вас петь вот эти романсы? Может быть, вот такие певицы, как Варя Панина, или современные певцы, исполнители, или фильмы. Что заставило вас все-таки петь? Вы знаете, я встретилась с Валерием Агафоновым. Это великий мастер старинного романса. И именно он посоветовал мне обратиться к репертуару Вари Паниной. Он много мне говорил о Варе Паниной и даже передал часть своего репертуара мне. У меня очень много альбомов, песен из репертуара не только Вари Паниной, вообще старинных романсов. Ну, из чего вы начнете свое выступление? С какого романса? Свое выступление мне бы хотелось начать романсом «Я так любила вас». Слова и музыка Давыдова. Я так любила вас, о, друг вы мой прекрасный, что душу всю готова вам отдать. И думала, люблю вас не напрасно, и начинала я о счастье мечтать. Но осудили вы меня жестоко за исповедь безумную мою. Увы, с тех пор я поняла глубоко, забудьте
ведь я вас больше не люблю. Я так любила вас, быть может, для другой была ли вы той страстью неземной. Но кто она, молю, скажите слово, скажите, кто? Соперница моя. И кто, склонясь на грудь мне дорогую, все шепчет про любовь свою. Скажите, кто? Нет, нет, я не ревную. Забудьте, забудьте, ведь я вас больше не люблю. Я так любила вас. Я так любила вас. Я так любила вас. Спасибо, Галя. Ну, а вот я знаю, что в вашем репертуаре еще есть романсы на стихи Татьяны Котляревской, «Мираж» и другие романсы, известные, очень популярные в то время. Конечно, сейчас их никто не поет, и я должен сказать, что сегодняшний вот весь концерт Галины Барановой, он будет посвящен тем романсам, которые никогда еще не звучали в нашей передаче. Это очень приятно, отрадно. Ну, во-первых, я вам могу сказать, что Татьяна Котляревская, она писала для знаменитой певицы Вари Паниной. И когда я на центральном телевидении снялась, ну, как бы в роли Вари Паниной, то туда вошли вот эти вот романсы Котляревской «Завеса спущена» и «Мираж», которые мне бы сейчас хотелось исполнить. Завеса спущена, не надо притворяться. Окончен жизни путь бесцельный, пустой. Нет сил надеяться, нет сил сопротивляться. Настал расплаты час с бездушною судьбой. Зачем же с прежнею мучительной тоскою сомнения прошлых дней закрались в сердце вновь? И вместо нового желанного покоя волнения старые, тревога и любовь.
мучительной тоскою, сомнения прошлых дней закрались в сердце вновь, и вместо нового желанного покоя волнения старые, тревога и любовь. Этот сон, чарующий странный, мираж больной, измученной души, пусть отлетит, как и пришел нежданно, среди ночной таинственной тиши. Да, это сон чарующий, да, это сон чарующий и странный, мечта любви, несбыточной любви. Пусть этот миг промчится безвозвратно, им буду жить в томительные дни. Все ту же песнь поет мне сердце внятно, но вторят ей рыдания одни. Да, это сон волшебный, невозвратный, да, это сон волшебный, невозвратный, мираж любви, несбыточной любви. Да, это сон волшебный, невозвратный, мираж любви, несбыточной любви. Помимо лирических романсов, задушевных, у вас есть романс, старинный романс, ну, если можно так сказать, радостный, такой светлый романс «Любовь». Я вас попрошу его исполнить. Хорошо, сейчас. Наслаждение
счастье приходится ждать. Любить бесконечно, безумно, чтоб было о чем вспоминать. Любить бесконечно, безумно, чтоб было о чем вспоминать. Любовь, коль изведать придется, станет страсть бесконечно томить. А счастье пока улыбнется, так тревожно, так больно любить. И все же не любить невозможно, и счастье приходится ждать. Любить бесконечно, безумно, чтоб было о чем вспоминать. Любовь всех желаний капризней. Сердцем любит она поиграть, сгубила, лаская сколько жизней. Все ж покоя в любви не видать. И все же не любить невозможно, и счастье приходится ждать. Любить бесконечно, безумно, чтоб было о чем вспоминать. Любить бесконечно, чтоб было о чем вспоминать. Какой бы еще из романсов, малоизвестных, редко исполняемых, вы хотели бы сегодня спеть? Но сейчас я спою мой любимый романс «Когда по целым дням». Слова и музыка Вяземского. Когда по целым дням в безмолвном восхищении от вашего лица я взгляд не отводил, горел и холодел при вашем приближении. Я сознавал, что вас любил. Я сознавал, что вас любил. Когда потом порой сомнениям предавался, ко всем вас ревновал, кто близко подходил, завидовал всем тем, кто вами любовался. Я сознавал, что вас любил. Я сознавал, что вас любил. Теперь вдали от вас, за сотни верст к несчастью, когда мучение Тантала я терплю. Тут только понял я, с какой